أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазур говорит, Всевышний Аллах обращает внимание верующих на то, что у них должна быть цель опередить друг друга в добродетельности. И затем Всевышний Аллах называет добродетельных и совершающих добрые дела наилучшими из творений. Как он говорит в Священном Коране, «Воистину те, которые уверовали и творили добрые дела, они и есть наилучшие из творений». Хазрат обетованный Мессия мир ему, объясняя это, в одном месте изрек: человеку следует выполнять свои обязанности и развиваться в совершении добрых дел. Так что развитие в совершении добрых дел и проявление добродетельности делает мусульманина истинно верующим, поэтому мы должны всегда стремиться к этому. Хазрат обетованный Мессия мир ему для того, чтобы наставить нас, дал нам наставление в свете священного Корана и хадисов. Например, о том, что такое добродетельность, как можно обрести истинную добродетельность, почему необходимо верить во Всевышнего Аллаха для совершения добродетельности и каким должен быть уровень веры, каким образом можно увеличить уровень веры и благодаря каким средствам проявляется добродетельность, какие аспекты добродетельности существуют, какие виды добродетельности существуют и каким образом Всевышний Аллах награждает добродетельных. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что даже разрешенное надо совершать, проявляя умеренность. И только в этом случае это может называться добродетельностью. В ином случае это уменьшает уровень добродетельности верующего человека. И он также дал нам наставление относительно того, насколько верующему человеку необходимо расширять круг проявления своей добродетельности. Одним словом, Хазрат обетованный Мессия мир ему объяснил мудрость, истинность и суть добродетельности и ясно раскрыл эту тему в разных своих писаниях и разными способами. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые цитаты из писаний Хазрата обетованного Мессии мир ему, относящиеся к этой теме, давая разъяснение того, что такое добродетельность, и о том, что та добродетельность, которая на первый взгляд кажется незначительной,
иногда делает человека приближенным к Аллаху. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрекает: добродетельность – это ступенька, которая помогает подняться к исламу и ко Всевышнему Аллаху. Хазур поясняет: то есть, если хочешь узнать истинность ислама и обрести довольство Всевышнего Аллаха и приближение к нему, то добродетельность является ступенькой к этому. Но при этом необходимо помнить, что такое добродетельность. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, написал: сатана со всех сторон прилагает усилия для того, чтобы ввести человека в заблуждение и старается сбить его с истинного пути. Например, у одного человека вечером приготовили много хлеба, и после ужина хлеб остался, и к утру он стал несвежим. А на следующий день, когда перед этим человеком накрыли стол со свежей и вкусной пищей, и он еще не попробовал ни кусочка из этой пищи, к нему пришел нищий и попросил у него хлеба. Он сказал: дайте ему вчерашний хлеб. Разве это является добродетельностью? Этот несвежий хлеб в любом случае остался бы нетронутым. Всевышний Аллах изрекает в Священном Коране: и они кормят едой, несмотря на любовь к ней, бедняка, сироту и пленника. Надо запомнить, что кораническое слово «таам» в этом аяте означает только ту еду, которая человеку нравится. А испорченная и несвежая еда не может называться таамом. Хазур поясняет: то есть на арабском языке таамом называется только та еда, которая нравится человеку. Далее Хазрат, обетованный Мессией мир ему, написал: одним словом, добродетельностью может называться только то, когда человек дает нищему из той пищи, которая свежая, вкусная и нравится ему самому, и которую он еще не начал есть. Хазур поясняет: так что необходимо глубоко размышлять над этими вещами, и только тогда человек может достигнуть истинной добродетельности. Человек должен стараться обрести истинную добродетельность, и эта истинная добродетельность появляется в нем только тогда, когда он имеет совершенную веру во Всевышнего Аллаха. Разъясняя эту тему, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, изрек: мирские правители не знают о том, что делает человек внутри своего дома и что он совершает за шторами. Хазур поясняет: человек должен верить во Всевышнего Аллаха и верить в то, что он всезнающий. Мирские правители, государства и организации не знают, что происходит внутри человека. А Всевышний Аллах знает. И человек должен верить в то, что Всевышний Аллах обладает знанием обо всем, и видимом, и невидимом. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: если человек на словах говорит о том, что он является добродетельным, то он не боится мирского наказания за то, что он держит внутри себя. И нет такого мирского правителя, страх перед которым человек испытывает и днем, и ночью, при свете и в темноте, оставаясь в одиночестве и находясь в окружении людей, находясь в пустыне и в оазисе, в своем доме и на базаре. Хазур поясняет: иногда человек совершает что-то скрытно, сидя в разных местах и находясь в разных состояниях. И он думает, что его никто не видит. И по причине отсутствия этого страха он совершает дурные дела. Но Всевышний Аллах знает обо всем, и если человек хочет обрести истинную добродетельность, то вера во Всевышнего Аллаха является необходимой для этого. Хазрат, обетованный Мессией мир ему, продолжает: так что для исправления нравственности человека необходимо верить в ту сущность, которая все время наблюдает за ним и его поступками и является свидетелем его поступков и тайн его сердца. Хазур поясняет: и этой сущностью является только Всевышний Аллах. Так что, когда у человека есть такой уровень веры, и он постоянно помнит о Всевышнем Аллахе, то только в этом случае он может совершать истинные благодеяния.
Затем, разъясняя, что является истинной добродетельностью, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: богобоязненность означает оберегать себя от тонких путей порока. Запомните, не будет считаться добродетелью, если человек будет считать себя добродетельным только по причине того, что он ничего не отнимал у людей, не совершал кражи со взломом, не смотрел на женщин с вожделением или не совершал прелюбодеяния. Такая добродетель достойна смеха в глазах религиозного мистика, поскольку он будет наказан, если украдет у кого-то, либо ограбит кого-то. Поэтому это не ценится в глазах религиозного мистика. Истинной добродетелью является служение человечеству. Когда человек проявляет совершенную праведность и преданность на пути Всевышнего Аллаха, когда он готов пожертвовать своей жизнью на его пути. Поэтому Всевышний Аллах изрек: «Воистину Аллах с теми, которые богобоязненны, и с теми, которые благодетельны». То есть Всевышний Аллах с теми, кто остерегается пороков и вместе с этим совершает благие деяния. Хорошо запомните, что только отстранение от плохого не является благодетельностью, до тех пор, пока вместе с этим человек не совершает благодеяние. В мире, по всей видимости, много людей, которые никогда не совершили прелюбодеяния, убийства или кражи, но, несмотря на это, они никогда не показали примера искренности и преданности Всевышнему Аллаху на его пути или примера служения человечеству. Азур поясняет: несмотря на то, что они не совершали больших грехов, вместе с этим они не совершали добрых делах и пожертвований ради довольства Всевышнего Аллаха и согласно его повелениям. Если они не выполняли своих обязанностей по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям, то они не проявляли никакой добродетельности. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: так что тот, кто считает такого человека из числа добродетельных, является незнающим, потому что он только отстраняет себя от плохого, и, делая только это, он не может считаться из числа приближенных ко Всевышнему Аллаху. Затем Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: человек не должен гордиться и радоваться только тому, что он не совершает прелюбодеяния, убийства и кражи. Разве является поводом для гордости то, что человек отстраняет себя от всего плохого? Это не является чем-то большим. В действительности он знает, что если он совершит кражу, то его руки будут отрублены, или по нынешним законам он будет посажен в тюрьму. В глазах Всевышнего Аллаха исламом не называется то, что человек только отстраняется от плохого. До тех пор, пока вместе с этим, отстранив себя от всего дурного, он не совершает добрых дел, он не может жить этой духовной жизнью. Хазур разъясняет: истинностью учения ислама является то, что человек должен развиваться в духовности и улучшать состояние своей духовной жизни. Если он только оставил зло, но не совершает добрых дел, то он не может улучшить состояние своей духовной жизни. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: добро является духовной пищей для человека, так же как человек не может жить без пищи до тех пор, пока он не совершает добрых дел, он не может развиваться духовно. Хазур поясняет: и эта способность развивается, когда вера в Аллаха увеличивается. Каким должен быть уровень веры человека во Всевышнего Аллаха? Этот уровень обретается только тогда, когда явно в человеке и то, что скрыто в нем, совпадает. То есть его вера не только на словах, а он верит в Аллаха подобно тому, как он убежден, что яд убивает человека, и если он употребит его в пищу, то он умрет и так же, как он верит в то, что если он просунет руку в змеиную нору, то змея ужалит его. Таким образом, он должен верить во Всевышнего Аллаха, будучи убежденным, что он существует, и если я совершу грех, то он меня всегда видит, и он накажет меня за это. А если я буду совершать добрые дела, то он меня наградит.
Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. В действительности, добродетелем является только тот человек, скрытое и явное состояние которого совпадает. Человек, у которого явное и скрытое состояние совпадает, пребывает на земле подобно ангелу. Атеист не находится в подчинении правлению того властелина, который может улучшить его нравственность. Хазур поясняет, атеист, который не верит в Аллаха, несомненно, может иметь хорошую нравственность, но он не может достигнуть высокого уровня нравственности, потому что когда-то в его сердце может появиться сомнение относительно необходимости совершения благих дел. Он может удерживать себя от совершения дурных вещей и может иметь хорошие основные нравственные качества, но все равно его нравственное состояние остается слабым. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Все результаты достигаются благодаря вере. Заглянув в змеиную нору, никто не засунет в нее пальца. Когда мы знаем, что яд убивает человека, то мы верим, что этот яд убивает. И по этой причине мы никогда не станем употреблять его в пищу. И таким образом избавим себя от гибели. Относительно того, как вера может стать сильной, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: обязательно запомните, что корнем всех добрых дел и добродетельности является вера в Аллаха. Чем слабее вера человека во Всевышнего Аллаха, тем большую лень он проявляет в совершении добрых дел. Но чем сильнее бывает вера человека и он верит в Аллаха, вместе со всеми его совершенными атрибутами, тем более удивительные изменения происходят в его деяниях. Хазур объясняет, когда человек верит в то, что Всевышний Аллах является всемогущим и знающим невидимое, и он всевидящий, то, как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, в его деяниях происходят удивительные изменения. Совершение добрых дел становится для него естественным, он начинает больше внимания уделять совершению добрых дел, чем дурных. Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: верующий в Аллаха человек не может совершать грехов, потому что его вера защищает его от всех страстей его нафса, побуждающего его к совершению грехов. Посмотрите, если у человека нет глаз, то как он может совершать грех глазами? И также, если у человека нет рук, то как он может совершать те грехи, которые совершаются руками? Точно так же, когда человек приобретает состояние нафса мутмаинна, его душа обретает спокойствие и довольство Аллаха, то это состояние делает его слепым к греху, и его глаза лишаются способностей для совершения греха. Хазур поясняет, даже когда он смотрит на что-то, то он не смотрит на это с грязными намерениями, и все его дурные склонности исчезают. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, он имеет уши, но не слышит греховных вещей. Он также защищен от всех сил своих страстей. Это состояние создается тогда, когда у человека есть истинная вера во Всевышнего Аллаха. И это и должно быть главной целью человека. Хазур объясняет, это является нашей основной задачей, и мы должны всегда помнить об этом, чтобы мы всегда отстраняли свои мысли, глаза и уши от всего грязного. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, наша община нуждается во всем этом. Для совершенного спокойствия необходима совершенная вера во Всевышнего Аллаха. Так что первой обязанностью членов нашей общины является то, чтобы они имели истинную веру во Всевышнего Аллаха.
Целью, которую поставил перед нами Хазрат Обетованный Мессия мир ему, является то, чтобы мы имели истинную веру во Всевышнего Аллаха и совершали добрые дела, и смогли войти в число тех людей, которые стараются опередить друг друга в благодеяниях. И только тогда мы будем считаться из числа наилучших творений Всевышнего Аллаха. Затем, объясняя разные аспекты добродетельности, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: для человека существуют две важные вещи. Это остерегаться пороков и устремляться к добродетели. Существует два аспекта добродетели. Первое – это остерегаться зла. Второе – совершать добрые деяния. Человек не становится совершенным, лишь остерегаясь зла, без того, чтобы приносить пользу другим людям. Из этого станет ясно, как он преобразовал себя. Этот статус можно обрести только при наличии веры и знания атрибутов Всевышнего Аллаха. Человек не может быть спасен от грехов, пока в нем не будут созданы эти качества. Быть полезным для других – это большое дело. Люди страшатся правителей и индийских законов. Существует множество людей, которые не идут против закона. Но почему у них хватает смелости поступать против закона царя всех царей? Разве есть для этого какая-то причина, кроме отсутствия веры в Бога? Существует только одна эта причина. Одним словом, человек может достигнуть этой степени защиты себя от зла только в том случае, если у него есть вера в Бога. Вторая степень состоит в том, что он должен искать те пути, которые выбирали возлюбленные Бога. Это и есть тот единственный путь, следуя по которому многие праведные и возлюбленные Бога обрели процветание из изобильного блага Всевышнего Аллаха. Этот путь узнается тогда, когда человек узнает, как Всевышний Аллах поступил с ними. Первый шаг – это избегание зла. Избегание зла обретается благодаря проявлению света могущественных атрибутов Всевышнего Аллаха. Из этого становится ясно, что он является врагом порочных людей. Хазур поясняет: таким образом, как уже было упомянуто раньше, это те слабости, которые появляются тогда, когда вера бывает слабой. Мы только на словах говорим, что мы верим, что Всевышний Аллах является всезнающим и всевидящим. Но своими практическими делами мы фактически отрицаем это. И именно по этой причине человек совершает многие грехи. И поскольку он не имеет истинной веры во Всевышнего Аллаха, он не получает возможности совершать многие добрые дела. Затем, рассказывая о том, каким образом вместе с истинной верой во Всевышнего Аллаха человек обретает способность защищать себя от дурных вещей, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: человек может защищать себя от грехов только тогда, когда он верит во Всевышнего Аллаха. Второй шаг – это найти те способы, которые использовали люди, приближенные ко Всевышнему Аллаху, для защиты себя от грехов. И это является тем путем, по которому следовали все приближенные ко Всевышнему Аллаху и обретшие его милости. И узнав об этом пути, мы можем узнать, как Всевышний Аллах относился к ним. Затем следует первый шаг, посредством которого человек избавляется от грехов, и им является страх пред Всевышним Аллахом и понимание того, что он является врагом грешников. Он уничтожает врагов тех, кто приближен к нему. И второй шаг совершается благодаря милосердию Всевышнего Аллаха, и до тех пор, пока человек не получает силой и мощи от Всевышнего Аллаха, которые, согласно исламской терминологии, называются Рухуль Кудус, Святой Дух, он ничего не может делать. Это та сила, которая даруется Всевышним Аллахом.
и вместе с ее ниспосланием сердце обретает спокойствие, и человек ощущает любовь к добродетельности. Хазур поясняет, это является примером людей, приближенных ко Всевышнему Аллаху, о которых Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что мы должны следовать их примеру. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает, добро, совершение которого у других вызывает большое затруднение, эти люди совершают с наслаждением и удовольствием. Подобно тому, как ребенок с радостью ест вкусные блюда, точно так же, когда у человека устанавливается связь со Всевышним Аллахом, то на него ниспосылается Рухуль Кудус, Святой Дух, и после этого добродетельность для него становится подобной вкусной пище и ароматному щербету, и он начинает видеть ту красоту, которая содержится в добродетели. И он не может не устремляться к этому. Его душа содрогается даже от мысли о грехе. Это те вещи, которые для нас невозможно полностью описать словами. Хазур объясняет, это удивительное состояние сердца. И то удовольствие, которое испытывает сердце, это то наслаждение и удовольствие, которое очень трудно описать словами. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Это то состояние сердца, которое может ощущать только само сердце. В это время человек обретает новый свет, и человек не должен этим гордиться и не должен считать вершиной своего развития то, что иногда во время молитвы к нему приходит состояние, когда он рыдает. Хазур поясняет, это не является какой-то большой заслугой человека, что иногда он плачет во время намаза, и его сердце размягчается, и он не должен считать это вершиной своего развития. Это состояние является временным. Человек часто читает романы, и когда он читает те места в романе, которые вызывают в нем сострадание, он начинает плакать. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает. Он точно знает, что этот роман является вымыслом и ложью, но он все равно его читает. Так что если бы только создание в себе состояния, вызывающего рыдания и плача, было бы корнем истинного удовольствия и наслаждения, то сегодня никто бы не получал большого духовного наслаждения, чем европейцы. Хазур поясняет, потому что здесь, в Европе, люди очень из-за незначительных вещей проявляют сильные эмоции и начинают плакать. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает, потому что в Европе издаются тысячи произведений и миллионы людей их читают. Хазур поясняет, они читают эти произведения и смотрят сериалы. Иногда люди рассказывают истории из своей жизни, проявляя очень сильные эмоции и начинают плакать. Но это не увеличивает уровень их духовности. Они могут развиваться в духовности только тогда, когда они будут полностью отстранять себя от грехов и будут совершать добрые дела ради довольства Всевышнего Аллаха. Затем Хазрат обетованный Мессия мир ему дал объяснение разных частей добродетельности. До этого Хазрат обетованный Мессия мир ему упомянул о двух аспектах добродетельности, то есть об избавлении от многобожия и совершении добрых дел. И затем Хазрат обетованный Мессия мир ему дает разъяснение двух частей добродетельности, изрекая, благие деяния, которые совершает человек, бывают двух видов. Одни из них обязательные, другие дополнительные. Обязательным деянием является то, что вменяется человеку в обязанность, например, возвращать долги, воздавать добром за добро. За каждой благой обязанностью стоят дополнительные благодеяния. То есть те благодеяния, которые совершаются свыше совершаемых благих обязанностей. Когда в ответ на благотворительность совершается еще большее благодеяние, это и есть тот вид дополнительных благодеяний, который совершенствует обязательные благодеяния. В хадисе, который был приведен выше, повествуется о том, что религиозные и обязательные деяния святых людей совершенствуются посредством дополнительных благодеяний. Например, кроме заката, они совершают дополнительные пожертвования. И постепенно Всевышний Аллах становится другом таких людей.
Их дружба доходит до такой степени, что Всевышний Аллах изрекает: «Я стану его рукой, ногой и языком, посредством которого он говорит. Каждое ваше деяние должно соответствовать желанию Всевышнего Аллаха». Хазур поясняет: когда человек развивается в вере во Всевышнего Аллаха, он также развивается и в уповании на Всевышнего Аллаха. И тогда он совершает добрые дела ради довольства Всевышнего Аллаха. И тогда Всевышний Аллах дает ему возможность совершать больше добрых дел. В этой связи Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: дело в том, что результат плохих деяний всегда бывает плохим. Закон ислама гласит о том, что одна добродетель создает другую добродетель. Я вспомнил то, о чем я читал в книге Таскиратуль Аулия. Жил один огнепоклонник, которому было 90 лет. Случилось так, что в течение долгого времени шел дождь, и он на чердаке своего дома стал разбрасывать зерна для воробьев. Увидев это, один святой человек спросил его: «Что ты делаешь?» Он ответил: «Брат, вот уже 7 дней постоянно льет дождь, и по этой причине я разбрасываю зерна, чтобы покормить воробьев». Святой человек сказал: «Ты не сможешь обрести награду за это, потому что являешься неверующим человеком». Старик сказал: «Я обязательно обрету награду за это». Позднее этот святой человек рассказывал: когда я был в хаджи, я видел, как этот старик делал обход вокруг Каабы. Я очень удивился и подошел к нему. Увидев меня, он первым обратился ко мне и задал вопрос: обрел ли я награду или нет. Хазур поясняет: то есть то, что я совершаю хадж, будучи мусульманином, является наградой за то, что я кормил птиц. Так что Всевышний Аллах награждает человека за его благие деяния. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: теперь подумайте, если Всевышний Аллах не лишает награды неверующего человека, то как он может не наградить мусульманина? Я вспомнил историю одного сподвижника святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который сказал: «О пророк Аллаха, до принятия ислама, когда я был неверующим, я раздавал очень много подаяний. Получу ли я за это награду от Аллаха?» На это святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, ответил: «Благодаря этим подаяниям ты стал мусульманином». Затем, разъясняя то, что дозволенные вещи тоже надо использовать умеренно, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрек: корнем добродетели также является и то, что дозволенными наслаждениями и страстями следует пользоваться умеренно. Например, еда и питье не запрещаются. Однако будет неправильно, если человек будет постоянно увлекаться едой и питьем. Такими действиями он вводит нововведение в религию. Другими словами, наслаждения мира предназначены для того, чтобы душа не ослабла на пути этого мира. Это подобно примеру извозчика, который, совершая длинный переезд, например, в 24 мили и чувствуя, что его лошадь ослабла, останавливается на короткий отдых. Он кормит свою лошадь и дает ей отдохнуть. Он делает это ради того, чтобы снять ее усталость. Пример пророков в обретении наслаждения этого мира подобен этому, поскольку на них возложено великое дело по исправлению мира. Хазур поясняет: пророки тоже питались и получали наслаждение от мирских вещей, обретали спокойствие, женились, имели детей и пользовались всеми мирскими вещами. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: если бы Всевышний Аллах не помогал им, то они погибали бы. Так что, подобно тому, как хозяин лошади кормит ее, чтобы она была резвой, таким же образом, когда пророки используют средства этого мира, то они делают это только с той целью, чтобы они могли исправить этот мир. Однажды один человек выдвигал обвинение против Хазрата обетованного Мессии мир ему и сказал будущему Хазрату первому халифу, да будет доволен им Аллах: «Мы слышали, что Хазрат обетованный Мессия мир ему ест плов».
Хазрат, первый халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, мир ему, ответил: «Я не читал в Коране и в хадисах, что пророкам нельзя есть хорошую пищу. И если он ее ест, то какая в этом проблема?» Хазур поясняет: так что люди выдвигали даже такого рода обвинения. Люди думают, что святой человек ест только невкусную пищу. И это неправильно. Мы должны следовать тому примеру, который установил для нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал одному сподвижнику: «Я ем хорошую пищу, ношу хорошую одежду, я женился и у меня есть дети. Я также сплю и совершаю поклонение. Так что это является моей сунной, и вам следует делать так же». Одним словом, после этого Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал: «Тем не менее, не вправе ли пророков постоянно увлекаться этим? Несомненно, увлечение этим миром является ядом. Развратный человек творит все, что ему захочется. Он ест то, что ему захочется. Если праведный человек будет поступать так же, ему не откроются пути Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах обязательно оценит того, кто делает шаг ради него». Всевышний Аллах изрекает: «Будьте справедливы, это ближе к богобоязненности». Соблюдение умеренности в роскоши, в еде и питье называется богобоязненностью. Грех – это не только прелюбодеяние и воровство. В дозволенных вещах человеку также следует соблюдать умеренность. Хазур поясняет: то есть проявление умеренности и в дозволенных вещах также является добродетельностью. Хазрат обетованный Мессия мир ему, разъясняя свое учение о том, что является проявлением добродетельности по отношению к правителям, к обычным людям и к родственникам, изрекает: «Наше учение состоит в том, что ко всем следует относиться, проявляя добродетельность. Честно повинуйтесь правителям, потому что они защищают вас. Благодаря правителям вы и ваше имущество находятся в безопасности. Также надо относиться добродетельно и к членам своего общества, потому что они тоже имеют на это право. Однако те, которые не являются богобоязненными и погружены в нововведение и многобожие, являются нашими противниками. Не совершайте за ними молитвы». Хазур поясняет: «Если хотите относиться к ним добродетельно, то относитесь к ним добродетельно. Но это не означает, что вы должны начать совершать намаз за теми людьми, которые являются нашими противниками и выдвигают против нас фетвы и погружены в нововведение». Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: «Однако к ним обязательно надо относиться добродетельно. Наш принцип заключается в том, что ко всем надо относиться добродетельно. Человек, который не относится добродетельно в этом мире, какую награду он получит в другом мире? Поэтому человек должен быть доброжелательным ко всем. Да, в религиозных проблемах человек должен защищать себя и поступать подобно врачу, который диагностирует и лечит всех своих пациентов, независимо от того, индуисты они или христиане. Точно так же для проявления добродетельности человек должен придерживаться единого принципа по отношению ко всем. Если кто-то задает вопрос о том, что во времена святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, убивали неверующих, то ответ на этот вопрос состоит в том, что эти люди, проявляя крайнюю дерзость, причинили большую боль и страдания мусульманам и убивали их безо всякой причины, и поэтому они стали преступниками по отношению к мусульманам. Их не убивали из-за того, что они отрицали ислам. Если происходит просто отрицание веры,
без причинения боли и проявления дерзости, то это не может являться причиной для мирского наказания в мире. О том, насколько широким должен быть круг людей, по отношению к которым необходимо проявлять сострадание, Хазрат Обетованный Мессия мир ему изрекает: «Запомните, мое мнение состоит в том, что круг людей, по отношению к которым необходимо проявлять сочувствие, является достаточно широким. Не разделяйте людей и народы. Я не хочу говорить, уподобляясь современным невеждам, говорящим, проявляйте сочувствие только мусульманам. Я говорю, сочувствуйте всем творениям Всевышнего Аллаха, будь ли это индус, христианин, либо кто-либо еще. Я никогда не любил разговоры тех, кто хотят ограничить круг сочувствия только лишь своим народом. Среди этих людей есть такие люди, которые верят в то, что человек может окунуть свою руку в кастрюлю, наполненную сахарным сиропом и семенами, и после этого он может совершать столько грехов, сколько семян останется у него на руке. Все эти вещи являются грехом и абсолютно запрещены. Эти бессмысленные и пустые вещи принесли этим людям большой вред и почти превратили их в диких животных. Но я снова и снова увещеваю вас, чтобы вы никогда не ограничивали круг проявления своего сочувствия и следовали тому учению, которое нам дал Всевышний Аллах. Воистину, Аллах повелевает справедливость и благодеяние и одаривать людей как близких. То есть первое, на что вы должны обратить внимание при проявлении добродетельности, это соблюдение справедливости. И к тому человеку, который относится к вам добродетельно, вы тоже относитесь добродетельно. И второй степенью является то, чтобы вы относились к нему с большей добродетельностью, чем он к вам, и это является ихсаном, благодеянием. Уровень благодеяния является более высоким уровнем, чем уровень проявления справедливости. И это является более высоким уровнем благодетельности, поскольку существует вероятность того, что совершающий благодеяние когда-то начнет заниматься попреками за свои благодеяния. Но есть еще один уровень, который является самым высоким уровнем. Это когда человек совершает благодеяние по причине собственной любви, в которой нет ничего из показухи или упрека за свое благодеяние, подобно благодеянию матери, воспитывающей своего ребенка. Она не ожидает никакой награды или платы и жертвует своими чувствами, комфортом и удобствами ради своего ребенка. И даже если король приказывает матери не кормить ребенка и говорит, что даже если в результате этого ребенок умрет, то она не будет наказана за это, то разве мать будет рада этому и выполнит ли она этот приказ? Нет, ни в коем случае. А напротив, она будет ругать этого короля, почему он приказал ей такого рода вещь. Так что благодеяния должны совершаться таким образом, чтобы они стали собственным желанием человека. Потому что, когда какое-то дело доходит до такого уровня, что оно становится собственным желанием, то в это время оно становится совершенным. Хазур поясняет. Так что
добродетельность должна быть такой, что человек постоянно думает об этом. Хазрат, обетованный Мессией мир ему изрек: сочувствовать людям по собственной воле называется итаи зулькурба, что означает «и одаривать людей как близких». И этим порядком в аяте Священного Корана Всевышний Аллах хочет показать, что если человек хочет стать совершенным благодетельным, то он должен довести свою добродетельность до уровня одаривания людей как близких по собственному желанию. До тех пор, пока какое-то дело не доходит до уровня совершения по собственному желанию, оно не может дойти до уровня совершенства. Хазрат, обетованный Мессией мир ему изрек: помните, Всевышнему Аллаху очень нравится добродетельность, и Он желает, чтобы к Его творениям относились добродетельно. Если бы Ему нравилось зло, то Он приказал бы совершать его. Но Всевышний Аллах пречист от этого. Дай Аллах нам возможность совершать благодеяния ради довольства Всевышнего Аллаха. И дай Аллах, чтобы мы достигли цели опередить друг друга в совершении благодеяний, который установил для нас Всевышний Аллах. После джума намаза я проведу джаназа намаз по нескольким умершим. Имя первого из них — уважаемый Хамид Максуд Атиф Сахиб. Он был миссионером общины и сыном уважаемого профессора Масхуда Ахмада Атифа Сахиба. Он умер 22 октября в возрасте 48 лет по причине болезни почек в госпитале имени Тахира в Раббе. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он был внуком Хазрата Абдуррахима Дарда Сахиба, сподвижника Хазрата обетованного Мессии мир ему. Его отец работал в Талимуль-Ислам колледже и преподавал физику с 1955 по 1986 год. Он закончил среднюю школу в Рабве и затем посвятил свою жизнь служению религии и поступил в Ахмадийский университет Джамия в Рабве. В 1981 году он закончил Джамия и стал миссионером. Раньше он хотел пойти служить в армию, но потом после сна он оставил колледж и поступил в Джамия и стал миссионером. По милости Всевышнего Аллаха, кроме жены, у него 2 дочери и 1 сын. Все они учатся. Самый младший его сын Васиф Хамид учится в школе хафизов Корана. Максуд Атиф Сахиб в 1981 году после окончания Джамия служил в разных городах Пакистана, и потом он поступил в лингвистический университет в Исламабаде для изучения французского языка. В 1997 году он поехал в Кот-д'Ивуар в качестве миссионера и до 2002 года работал там. Затем до 2016 года он 7 лет работал в Буркина-Фасо. После этого по причине болезни почек он вернулся в Пакистан. Его жена написала: «Когда я приехала в Кот-д'Ивуар, он приложил очень много усилий и учил меня французскому языку, чтобы я в своих повседневных делах и во время общения с людьми и воспитания женщин смогла помогать ему». Многие люди написали о том, что он был очень добрым, умным и очень открытым человеком. Он имел очень тонкое чувство юмора, уважал своих коллег и старших. Он был очень послушным и человеком, работающим с полной самоотдачей. Да возвысит Всевышний Аллах его степенями в раю.
и дай Аллах терпение и сил его детям, чтобы они продолжали его добрые дела. Имя второго покойного Али Саид Муса Сахиб, он был амиром общины Танзании и умер 30 сентября в возрасте 67 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи роджун. Он родился в 1950 году в Чатанди в Танзании. В 1980 году он поступил в университет Даруль-Салам и получил диплом бакалавра экономики. И затем он получил диплом экономиста-аграрника. Он служил на разных государственных должностях. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, поручил ему сделать перевод священного Корана на язык Ява. Но по причине своей занятости на госслужбе он очень долго не мог завершить эту работу. Хазрат четвертый халиф обетованного Мессии сказал: «Такими темпами вы закончите перевод Корана через 30 лет». И это очень сильно беспокоило Хазура. Услышав эти слова Хазура, Али Саид Сахиб испытал очень сильные эмоции и пообещал себе закончить перевод Корана как можно быстрее. И он оставил все свои дела и с полным вниманием начал переводить священный Коран, и в течение 5 лет он закончил перевод Корана. В 2006 году он был назначен амиром Ахмадийской общины Танзании. Он также был ответственным за общину Бурунди, Мозамбика и Малави. В то время, когда он возглавлял общину, они открыли среднюю школу и приобрели большой участок земли. Он был очень искренним, преданным, лояльным и добрым человеком. Он имел очень глубокие отношения с Ахмадийским халифатом. Кроме жены, он оставил 3 дочерей и 3 сыновей. Дай Аллах им возможность продолжать добрые дела своего отца, и да возвысит Аллах его степени. Имя третьей покойной уважаемая Нусрат Бегам Садика Сахиба из Гармула Верка. В последнее время она жила в рабве. Она скончалась с ночи с 16 на 17 октября в госпитале Тахир. Инна лиляхи ва инна иляхи роджиун. Она была матерью Мумина Тахир Сахиба, главы арабского отдела в Лондоне. Самым лучшим ее качеством была сильная любовь к таухиду единобожию и ненависть к многобожию и нововведениям. Она была сильно уповающей на Аллаха, помогала бедным, всегда скрывала свои добрые дела и была очень смиренным человеком. Ее дедушка Хазрат Мия Атаулла Сахиб был сподвижником Хазрата обетованного Мессии мир ему, который принес обет верности в Кадияне посредством Мауланы Бурхануддин Сахиба. Она имела очень большой интерес к правильному декламированию Корана и любила учить этому других. Хазрат третий халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, основал движение обучения неграмотных пожилых женщин правильному чтению священного Корана. И после этого некоторые женщины в возрасте 70 лет научились у нее чтению Корана и изучили перевод Корана. Женщины и девочки не Ахмади тоже научились у нее чтению священного Корана. Многие девочки, проходя у нее специальную программу обучения ладжна, научились читать и писать и прочитали книги. Она имела большой интерес к чтению книг Хазрата обетованного Мессии мир ему. Она помнила наизусть очень много поэм Хазрата обетованного Мессии мир ему и халифов общины. Она помнила многие стихотворения второго халифа обетованного Мессии мир ему из сборника «Каламе Махмуд» и стихотворений из сборника дочери Хазрата обетованного Мессии Наваб Мубараки Бегам Сахибы под названием «Дурры Адан» из сборника «Дурры Самин» «Драгоценные жемчужины» Хазрата обетованного Мессии мир ему. Ее сын написал: когда она читала поэму под названием «Амин Махмуда», она читала ее с большим чувством и часто плакала. Она также много работала против нововведений в своей деревне. Женщины со слабой верой, которые часто связывают себя с амулетами и некоторыми другими дурными привычками.
И она прилагала очень большие усилия и отучила их от этих дурных привычек и обратила их внимание на то, чтобы они стали правильно верующими женщинами. Она совершала молитвы с большим вниманием и регулярно читала Коран. Она была мусия. У нее осталось 6 сыновей. Один из них – Мумин Сахиб, о котором я упомянул. И все остальные ее сыновья служат общине. Да возвысит Аллах ее степенями в раю, и дай Аллах, чтобы ее дети последовали по ее стопам в совершении благих дел. الحمد لله الحمد لله نحمده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على